Еще одним большим подарком белорусам к 7 ноября стал окончательный ввод в эксплуатацию первой белорусской атомной электростанции. Для торжественной церемонии Островецкий район посетил президент. Строительство началось в 2011 году, а уже 1 ноября 2023 второй, на этом этапе финальный энергоблок ввели в промышленную эксплуатацию. В первую очередь это гарантированно повышает энергетическую безопасность страны. 650 миллионов долларов экономится в том числе на закупке природного газа. Эксперты говорят, что наша страна стремительно ворвалась в прошлом году в атомную элиту мира. В качестве жеста открытия Александру Лукашенко передали символический паспорт станции. Для меня огромная честь и большое удовольствие, Александр Григорьевич, вам вручить этот паспорт от имени Росатома, 330-тысячной организации российских атомщиков. Не тебе. Самое бедное место, как самый простенький, но самый ценный паспорт. БелАЭС действительно подарок, который может почувствовать каждый белорус, покупая в перспективе электрокар или строя дом только на электроотоплении. После ввода АЭС образовались так называемые резервы электроэнергии. В этом плане ставка сделана на то, чтобы поддержать людей. В свое время, принимая решение по Конституции, которую вы меня наделили этими полномочиями, устанавливая государственные праздники, мы задумались, а что делать с этим праздником? Днем Октябрьской революции, Великого Октября, как раньше мы называли, ходили на демонстрации, старшие это помнят и так далее. Что делать с этим днем? Но я подумал, что все-таки нам не надо лишать людей этого праздника. Но праздник любой должен обладать каким-то смыслом. И тогда я сказал, что, вы знаете, всегда к великим праздникам в советские времена народу делали подарки. Вот я приехал по этому случаю, чтобы нашему белорусскому народу преподнести этот великий дар. Это действительно дар. Искренне, от всего сердца. Ну, не знаю даже как выразить свои эмоции. Хочу сказать вам большое, огромное спасибо, спасибо, спасибо. Здоровья вам и всех благ. Спасибо вам. Спасибо. Берегите себя. Спасибо. Будьте настоящими.